Привет, друзья! В продолжении дачного сезона сегодняшний день, точнее его первая часть половины дня будет посвящена замене уплотнительного шнура на камине. Со временем, видимо, когда топишь камин и закрываешь дверцу камина, этот шнур уплотняется и дальше уже не дает камину, так скажем, полноценно работать. Этот шнур уже у меня уплотнился на моем камине, поэтому сейчас будет производиться замена этого шнура. Ну а вы заодно посмотрите, как это будет все происходить. Старый шнур довольно легко вытаскивается. Когда я покупал новый шнур в магазине в отделе «Все для каминов и печей», то один из продавцов мне говорил, что нужно на клей сажать. Но второй, видимо, оказался более смышленный и сказал, что можно это все сделать и без клея. Старый шнур вытаскиваешь, а этот плотно запихиваешь туда, в пазы эти. И потом плотно прижимаешь дверцу к камину. И можно начинать топить. А что может происходить, когда, допустим, этот шнур уже старый уплотнился и не так исполняет свое предназначение? Вот я, допустим, как заметил, что во время топки камина бывает, когда прикручиваешь вот этот флажочек, делаешь на минимум, чтобы не так интенсивно горели дрова, то бывает накапливается дым внутри камина и сквозь дверцу прям вспыхивает этот дым, попадает на территорию дома и, соответственно, получается уже неприятный запах. Также еще, получается, поступает воздух сквозь дверцу, ну и, соответственно, дрова от этого быстрее прогорают и, получается, больше идет затраты на топку дровами. Ну так, друзья, такими, в принципе, нехитрыми движениями, все очень быстро, буквально заняло это какие-то считанные минуты, 2-3 минуты, и шнур уже стоит на своем месте. Осталось только небольшой конец отрезать и прижать плотно дверцу к камину. Края обматываем такой какой-то плотной лентой, для того, чтобы края на шнуре не распускались и не махрились, так скажем. Очень плотная лента, поэтому пока не получается прикрыть. Надо немножечко, видимо, посильнее ее прижать. Для того, чтобы лента более плотнее села, решили разжечь, хотел сказать, мангал, камин. Сейчас он прогреется, и тогда лента немножечко усядет, и будет хорошо закрываться дверь. Ну вот, в принципе, даже ничего не пришлось подтягивать, потому что плотно и так заходит, закрывается дверь. Поэтому со временем, все равно, когда будешь подбрасывать дрова, будет она сама уплотняться. Ну вот таким способом произошла замена уплотняющей ленты.